Сейчас я на вахте, живу в двухместном номере в общаге. Подселяет ко мне мужика. Ну, нормальный такой тип, но ночью храпит, как паровоз. Конечно, кто-то может уснуть и под работающий перфоратор, а я, ну, не такой уж супер там чувствительный, да, но мне не нравится, когда, допустим, ходят по комнате, шарохаются, гремят там посудами, кружками, да. То есть вот я просыпаюсь вот от такого звука. Пробовал его толкать в бок, он сам просыпается от этого толчка, проходит опять 5 минут, засыпает, и снова это продолжается. Храпит в любых положениях тела, на спине, на боку, на левом, на правом. Пробовал беруши, не помогают, мне от них как-то дискомфортно. Вот. Кто сталкивался с такой ситуацией, пожалуйста, напишите, как вы справлялись с этим. Возможности переехать нет. Ну вот, в общем, все.